Здравствуйте, друзья! Сегодня финальный ролик про камин. То есть камин мы закончили. Сегодня пробная топка. И покажу вам трубу, что у нас на чердаке получилось, какая противопожарная там эта вся конструкция. Кто не смотрел наши ролики предыдущие про этот камин. Этот камин, в общем-то, ну, видно, да, то есть угловой камин. Его немножко сложнее делать, потому что здесь резки больше намного. Высота приличная, тут 2,80. И здесь в этом камине главное, приточная вентиляция выполнена внутри камина. И сделана она необычно. То есть приточный воздух поступает с улицы, проходит через вот эту поворотную задвижку, которая перекрывает этот канал. И дует, ну вот у нас здесь такая конструкция, то есть тот же туннель, можно сказать, только он выполнен из стального уголка 80-го. Будет одновременно охлаждать нам массив камина, да, то есть у нас же топка-то со стеклянной дверкой, и одновременно будет, оттуда будет, то есть воздух будет дуть с боков и сверху. Воздух этот будет охлаждать наши стенки, также вот эту арочку тоже будет охлаждать. И одновременно, я надеюсь, в какой-то степени будет препятствовать задымлению нашей вот этой дверки. Дверка выполнена на заказ, то есть это, ну, штучное изделие. В этой дверке тоже, видите, есть конструкция для дополнительного притока воздуха. Так, ну сейчас мы поднимемся наверх, да. Да, хочу сказать, вот смотрите, кирпич очень хороший, на мой взгляд, мне лично он нравится. Единственное, что, вот видите, полка, мне кажется, она, ну, теряется, вот эта полка, то есть ее как-то надо выделить все-таки. То есть либо в деревянном исполнении, на мой взгляд, она должна быть. Видите, вот мы выделили нижнюю, да, эту вот выступающую часть темным кирпичом. И я считаю, не сильно заметно. Вверху выделили, ну, тоже один ряд, да, темным кирпичом. Я бы не сказал, ну, там вот получше заметно, конечно, но все равно из-за пестроты теряется вот эта вот линия. То есть здесь бы надо, ну, что-то, в общем, подчеркнуть эту каминную полку. Так, ну также этот камин, он полностью, поскольку дом-то кирпичный у нас, полностью оторван от кирпичного дома. То есть если он будет как-то при нагреве расширяться, он не пострадает, он, ну, то есть ему есть куда расширяться, потому что по всей площади прилегания этого камина к стенам он находится через базальтовый картон, то есть там есть зазор. Итак, поднимемся наверх, да, посмотрим, что, как у нас. Вот что представляет из себя труба на чердаке. Это чердак. То есть, ну, заранее, естественно, обговорили с заказчиком, что чистоты здесь не надо никакой. То есть нужна хорошая кладка, прочная. Вот она сделана. То есть, ну, нежилое здесь помещение. Выполнена изоляция. То есть это силикат кальция. Между трубой и силикатом кальция проложен базальтовый картон. Вот этот. Ну, обязательно нужно там оставлять зазор, потому что, ну, как мы не прижимаемся туда, к трубе силикатом кальция, и это твердые поверхности, там все равно будет какой-то зазор. А вот мы сделали немножко побольше зазор и, ну, протыкали базальтом, то есть там все должно быть так плотно. Можно, конечно, этой температурной пеной еще здесь продуть, но я считаю, и так хорошо. Что здесь еще? Так, ну вот часто на чердаках мы встречаемся, что лаги приходится вырезать. То есть труба, как правило, у нас где-то на лагу обязательно встает. Вот здесь в этом случае тоже. Вот здесь вот лага проходит. И ее соединили просто поперечиной. Не видно ее, да? Вот видите, поперечину пришлось устанавливать. Все деревянные конструкции здесь пропитаны огнебиозащитным составом на всякий случай. И здесь вот удачно заказчик расположил стропила. То есть, ну, было понятно с самого начала, что здесь пройдет дымоход. И видите, стропила не пришлось вырезать. Это редкий случай в нашей практике. Обычно здесь тоже перемычку какую-то или ригель, как он правильно называется, приходится врезать. То есть труба пошла прямо вот между балок. Так, ну, здесь тоже покрытие это огнебиозащитное. И дополнительно мы Супервул
закрепили супервул на этих балках, на всякий случай. Но еще не говорил я, да, у нас эта труба тоже гильзована, так же, как многие наши трубы. То есть, и это тоже входит в противопожарное мероприятие, потому что гильза у нас начинается ниже потолка, где-то сантиметров на 20. То есть в этом вот проходе, потолочном проходе у нас сначала идет гильза, потом, естественно, там воздушный небольшой зазор, потом кирпичная кладка, потом базальтовый картон, потом силикат кальция. И будет это все обложено еще снаружи. То есть к дереву нигде она не примыкает. Будет, ну, вот обычный утеплитель вот такой вот. То есть то, чем утеплена вот эта вся, ну, чердак весь, потолок чем утеплен. То есть тоже не горючий материал. Вот. Так, ну здесь, по-моему, все, да? Так, сейчас пойдем на крышу. Вот такая получилась труба у нас выше кровли. Да, не сказал я, что силикат кальция, вот это белый короб, который у нас там на чердаке, он уходит у нас ниже потолка и выше утеплительного материала, который на, ну там на чердаке, это как вот, ну потолке, в общем, вот этот утеплитель, силикат кальция выходит выше его. Так, про трубу смотрите, шестерик классический. Еще только не заделано у нас, ну, нет примыкания, это будут делать специалисты-кровельщики. Сейчас мы покажем вам, как выполнена подобная труба, как делается примыкание. То есть, конечно, лет 20 назад мы бы сложили здесь классическую выдру, то есть расширение трубы над кровлей. Но современные технологии позволяют гораздо проще все делать. Ну и смотрится, по-моему, хорошо. Мне, конечно, выдра тоже нравится, если ее красиво сделать. Ну, в общем, в последнее время вот так вот все у нас получается. То есть, ну, труба, можно сказать, как, не очень высокая, да, то есть она где-то у нас, вот если так мерить, блин, забыл ее, рулетки. Ну, суть в том, что, смотрите, конек, где у нас находится, и расстояние от трубы до конька здесь больше 3 метров. То есть, ну, все сделано по науке. Вот, то есть, здесь, конечно, не 10, не 12, а, ну, то есть, по науке можно было трубу делать гораздо ниже. Ну, вот, сложили так, как, ну, в общем, захотелось вот такую высоту, то есть, поднять повыше. Сюда, конечно, надо сделать колпачок, то есть, ну, или флюгарок называют, да. И у нас не хватило еще гильзы, где-то сантиметров 40. То есть, ну, мы привезем попозже, поставим ее. Ну, вот хочу показать вот отливчик такой. Давай поближе. Вот, то есть, видите, вот сделан такой отлив. И сюда, как бы, да, то есть вода будет стекать. И если воздух будет дуть, то он будет вот так вот. То есть, он не будет срезать вот этот дымоход, а будет вот так вот уходить. Ну, как бы вскользь, да, и даже будет помогать... Ну, помогать тяге будет он. Так, давайте сейчас покажем. Вроде бы все про трубу, да? Ну, примыкание надо делать грамотно. Говорю, надо специалисту это все делать. Здесь использовано, видите, то есть темный кирпич, ну, как на той трубе, вот, немножко небольшое расширение. Так, что еще здесь? Все вроде бы, да? Посмотрим трубу, как сделано примыкание на соседнем скате крыши. Дом кирпичный, усадки, то есть здесь никакой не будет. Видите, как выполнено примыкание. То есть это, ну, такой же материал кровельный, на битом на основе. Кладется, естественно, он тут, ну, как при нагреве, да, он полностью приклеивается. И вот такие вот доборные элементы металлические, то есть прижимаются у нас, то есть эта кровля прижимается к трубе. Можно на дюпеля, ничего страшного, температуры тут не будет большой. И еще, естественно, все это герметиком, все это промазывается. Если бы дом был деревянный, там была бы усадка, да, ну и он бы так немножко как бы дышал от влажности, в зависимости от влажности. А здесь дом каменный, поэтому можно, ну, гораздо проще все. В деревянном случае было бы немножко по-другому. Ну, тоже такая система возможна. Так, сейчас пойдем затапливать. Так, вернулись мы, не сказал я один момент. То есть, когда здесь станет вот этот колпачок или флюгарок, он будет в виде домика, да.
расстояние от края трубы до нижнего края этого флюгарка должно быть не меньше сечения нашего дымохода. То есть, если у нас здесь 250, значит, расстояние от трубы до флюгарка должно быть 250. И у флюгарка, вот там внутренняя часть, она должна быть не домиком, а надо обязательно сделать хотя бы прямую там, ну, как бы еще одну крышу, понимаете, чтобы труба там, чтобы там не было колпака, а чтобы дым оттуда выходил сразу в стороны. Вот это тоже, ну, нюанс такой. Затапливаем. Всегда волнительный момент. Хоть вроде бы сколько раз это приходилось делать уже, но все равно каждый раз есть волнение. Так, ну, естественно, открываем сначала приточку, открываем задвижку нашу поворотную. И то есть камин наш должен работать как в открытом, так и в закрытом виде. Ну, вот сейчас пыхнуло, потому что труба у нас холодная. Теоретически надо было просто вот так вот погреть, вот так вот. Ну, как бы, понимаете, да? То есть прогреть просто воздух, тогда бы сюда не пыхнуло. Мы уже торопимся, устали сегодня, как собаки. Лазить по крышам всегда тяжелее. Самый финальный, самый тяжелый такой момент. Затухает что-то горелка медленно. Сюда еще надо шнурочек добавить. Так, не тянет, естественно. Все хорошо. Попробовать закрыть дверку. Дверку закрыли, но я не заметил разницы, да. То есть, как горел, так. Если не хватает обычно воздуха, то огонь как бы раз сначала немножко так притухает. Ну, тут, я бы так сказал, не работать здесь просто нечему. Вся, ну, простая такая уже много раз испробованная конструкция. Ну, пробную топку все равно провести надо. Что у нас здесь сюда не сделано? Видите, вот здесь по бокам-то зазор такой минимальный. Мы его просто заткнули тоже базальтовым картоном. А вот здесь вот по высоте получился у нас зазорчик побольше. Где-то миллиметров по 5. И придется туда прокладывать шнурок. То есть надо будет купить термостойкий шнурок. Продается температурный шнурочек. Вот. Открывать, видите, надо осторожно, потому что, ну, получается, как бы сюда, да, воздух мы высасываем. Дым пошел немножко вот здесь, раз, поклубился и пошел обратно. То есть вот такой вот шнур продается. И вот купить его там, он разных, шестерка, восьмерка, десятка, по-моему. И туда вот запихать, то есть снизу и сверху. Ну, либо мы это сделаем, либо заказчик сам. Нам все равно придется сюда ехать и, ну, трубу еще, не хватило нам трубы наверху небольшого. Там сантиметров 40, по-моему, не хватило отрезка. То есть купим, привезем, установим. Попозже. Все, наверное, да?
Надо домой собираться. На огонь, как мы знаем, можно смотреть бесконечно. Итак, благодарю всех за внимание. Очень рад, если кому-то что-то здесь удалось узнать нового. Благодарю всех за внимание. Берегите себя, своих близких. Надеюсь, еще увидимся. До свидания.